Друзья, всем привет! Сегодня после обеда решил сходить на Аку порыбачить. Буду ловить почти в черте города. Далеко не поехал. Попробую ловить на удочку со дна или на поплавок, на пшеничку или горох. Надеюсь, что что-нибудь поймаю. И это мы увидим. Смотрим дальше. Сейчас кинем пшенички. Так. Сейчас насадим пшеничку. Пока одну. И забросим. Так. О, блин, сидит уже. Поклевок-то и не было. Убежал. Ничего. Вот она есть. Мелкую пшеничку поставил, так, а большую не заглатывал. Горох пробовал, разгрызает пополам. Не может заглотить. Вот такая приятная плотвичка. Иди гуляй. Что-то мелочь какая-то совсем. Только отвлекся, уже сидит. Мелкая совсем. Вот такая шелупонь долбит, объедает пшеницу. Ой, что? Есть. Опа, вот это покрупнее. Что-то не пойму. Как-то забагрил, что ли, висит как этот. Почти не дергается. Может подлечь? Не, вот оживился. Точно, подлечь. Подлечка обычно мало дергается, как этот. Да, ну неплохой такой. Все, что-то теперь. Надо было раньше дергаться. Теперь поздно пить боржоми. Да, весь какой-то покусанный и в болячках.
Блин, ну он нафиг такой, какой-то весь красный. Плавик ты, друг, нафиг. Что тебе какой-нибудь заразой заразишься. Что-то есть вроде. Это плотвичка бодрая. Иди сюда. Ну, мелковато. Опа. Сидит. Плотвень. Опа, сидит. Ну, что-то крупнее. Плотва, что ли? Да, плотва. Две пшеницы насадил, покрупнее попался. Так, пока тут ковырялся, там кто-то прицепился. О, на горох голавлик. Блин, вот голавль, он вот такой даже мелкий, удочку снес, блин. Он долбан. Ну, крупный бывает, как паровоз, как пойдет, его хрен остановишь. Вот, друзья, не успел включить камеру, когда случилась поклевка. Минут 5 вываживания. И вот такой отличный язик. Ой, блин, прям муравейник упал, бедняга. И, как говорится, язь, надо кричать. Ну, сейчас вечер, все отдыхают, так что я язь кричать не буду. Но вот такой прекрасный язек клюнул под вечер на пшеничку, на одну маленькую. Вот такой отличный подарочек мне под вечер. Просто замечательный. Супер. Ну вот, друзья, наступил вечер. Буду заканчивать рыбалку. На сегодня хватит. Рыбка сегодня меня порадовала. Клевала хорошо. И плотвички, и помельче, и покрупнее. Подлещики хорошие. Густерка. Конец вообще. Язик меня порадовал. Грамм на 800. Давно я таких не ловил. Прямо кайф. Отлично. Жалко, только не успел снять, как я его вываживаю. Но ничего. Вот. Так что на сегодня все.
Если понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я с вами прощаюсь. До новых встреч на моем канале Рыбалка с Дедом Маркелычем. Пока.